все мертво, все, что было, казалось моим. Казалось и умерло легкой рукой, касаясь теней безымянных ночных пантомим. То выбора нет. Я лишь я, а не кто-то другой. Иначе распад забытье ни вчера, ни теперь, ни завтра, ни дни, никогда никому, ни за что. А в зеркало смотрит двуногий, оскаленный зверь, не веря глазам и не чувствуя времени. То она ли, какая здесь может быть к черту любовь? Под сводом просевшей земли за могильной плитой и душу сжирает наследственность, страшная кровь, и нет больше шанса, и меньше, их нет ни одной. Причины, хотя бы намека, пускай хоть слезы, но чтоб человеческой памяти мать. Да, я ухожу в электрический сполох грозы, не взяв ничего, мои руки вросли в автомат, так вырви мне руки. Так вырви мне руки, ах, мама, не надо жалеть. Прошу тебя только, люби меня, я ведь, смотри, я изрешетил ее память сомнамбулу, смерть. Чтоб там, за чертой, дух сказал мне, мой мальчик, гори. Так плазма втекает в меня, очищая меня от органов воспоминаний всего, что уже не вспомнится после пришествия нового дня. И даже душа обновляется, и в душе электромагнитные волны вселенной твоя несбыточность, неиссякаемость. Нет меня здесь. Я Ноев ковчег. Я, спасенная Богом, земля, планета и башня, воскресшая, забранный весь. До атома. Что там материя? Все это вздор. Незнание, нежелание, тишины. Меня вырывает с корнями сквозь лунный простор. А следом я вижу их души, детей и жены. Лишь образы, слово, рожденное мама тобой, сверкает, пылает, и в этом всесильном огне мой дух постигает начало, покой и любовь. Мой дух достигает конца, чтобы вспыхнуть во мне.